интервью, перед турниром ты сказал, что вы уже 2 года безвылазно за городом сидите в буткемпе. Ну, кто-то больше, кто-то меньше. На самом деле у нас было около 20-25 ланов. Это там минимум неделя, перелеты, плюс отдых по 2 недели. Ну, грубо говоря, ну, там 8 месяцев, да, мы сидим, играем квалификации, там что-то отдыхаем, в город уезжаем. Но в основном, да, буткемп во много раз больше, чем дома проводим время. За нас готовят, за нас убирают. У нас каждая отдельная комната, у нас компьютеры. Все ни к чему не привыкли. Ну, как, нет такого, что, о, блин, это явный там какой-то косяк, ну, который надо принять. Нету. Идеальная жизнь для киберспортсмена — вот это буткемп, который у нас есть. Просто другое дело, там, эмоциональное истощение, там, кто-то хочет гулять, надоедают там люди одинаковые. Вот, а это основные минусы. А по поводу быта нет вообще проблем. Может на буткемп приехать, например, ваша девушка? В какой-то момент нет. Но когда там ты становишься топовой командой, то да. Ну, то есть, разные приоритеты. Если ты там в топ-50 команда, вам только дают буткемп, то у тебя нету мысли о девушке. И о том, чтобы с ней жить, там, о, девушка. То у тебя есть мысль только, либо у тебя получается, и ты топовый игрок, либо не получается, и там возвращаешься домой, там на зарплатке сидишь, в какой-то онлайн-команде играешь, с девушкой тусуешься. Ну, а потом, вот, допустим, у тебя рубеж какой-то, как мы, преодолели, и вот в скором времени, да, типа, есть место для девушки, там, отдельная жизнь, когда уже ты, ну, топовая команда, то это все появляется. То есть к вам приезжают? Не то, что приезжают, мы едем к ним. Вы да. едете. Вот если, например, к вам поклонницы захотят приехать. Я тоже много хочу к кому приехать. Не получится? Нет, блин, не все в жизни получается, просто захотеть не получится. Вы с Хлорезой сыграли на Эпицентре. Тоже выиграли 16-10 на Инферно. Ты в послематчевом интервью сказал, что вы не трените Инферно, но получилось победить, потому что вам удалось легко считать соперников своих. Сегодня вы тоже сыграли 16-10 на Инферно, и опять, ну, как бы вы часто эту карту играете. На DreamHack против Фурии вы играли эту карту. Ты вообще на эту игру на Эпицентре именно помнишь, вот где было проще? Тогда в Москве или здесь, сейчас в Киеве? Я помню, одинаково средние игры. Также, ну, они, грубо говоря, ничего не поменяли, ну, потому что основной, как бы, капитан, ну, как бы, психология передвижений та же самая. Просто они не сыграны, у них мало каких-то, ну, они не удивили нас. А когда мы играли там, то мы не то что не тренировали Инферно, мы не готовились конкретно играть на Инферно. Ну, сегодня мы тоже конкретно не готовились, потому что, ну, как мы знаем, это как бы комфортная карта. Если против нас пикают, то мы готовы как бы там играть. Почему бы и нет, да? Ну да. А так, чтобы там, изучать, вот именно на этой карте, сегодня такого не было. Перед Forge of Masters ты говорил, что ко всем турнирам команда относится одинаково серьезно. Поскольку это рейтинг, деньги, престиж. Да. Вот сколько бы ты хотел заработать в карьере в своей? Есть какая-то определенная цель? Чтобы не то что заработать, я хочу просто быть уверен в завтрашнем дне. То есть, если я знаю, что в этой сфере я буду до конца своих дней как бы обеспечен, там, средний, чуть выше среднего, то этого достаточно. То есть какой-то багаж денег мне не нужен. Я просто не хочу сдохнуть через 10 лет день в канаве. Вот все. Смотри, давай тогда вот так. За какую сумму ты готов пожизненно отказаться от призовых? Это не получится, у тебя пропадает, скорее всего, мотивация. Ну и как можно глубоко проанализировать этот вопрос, всякие плюсы-минусы, но, скорее всего, я просто не захочу играть. Все. Ну, это как давать командам, ну как слабым, большие зарплаты. А турниры с большими призовыми, их как бы один мейджор, $500 тысяч. И данный турнир как бы, ну да, я получу за месяц больше, чем этот призовой, когда там поделят проценты, поэтому большие зарплаты — это, наоборот, ну и деньги минус, потому что губит мотивацию. А что бы ты вложился? Ну, мы это обсуждали много раз. Короче, есть люди, как финансисты, но это какая-то мутная схема. Потом есть бизнес какой-то, но я им заниматься лично не буду, поэтому нужны какие-то друзья, и как бы, ну, надо реально им самому заниматься. Если какой-то бизнес, то в сфере, в которой я разбираюсь, либо изучать с нуля какую-то другую сферу. Скорее всего, какой-нибудь киберспорт, магазин, что-то, что будет, ну, медиа, которая забустит, как бы, и люди будут туда ходить только потому, что там я где-то играю. Ну, либо я просто казино на красное буду ставить до тех пор, пока я не буду удваиваться. К чему стремится команда и какие результаты для вас вот реальные? Турниры, инвайты, победы на турнирах. А рейтинг?
а он не отражает ничего. В топ-5, если будем, то будет инвайт. То есть это как бы рейтинг, он не прям важный. Главное это инвайты. А инвайты иногда дают, потому что тебе медиа по организации хорошая, там, либо ты там хорошо выступаешь на каких-то турнирах. Ну, как бы рейтинг. Если мне будут давать инвайты, и мы будем выходить из группы и в финалах драться, то зачем мне рейтинг? Если это результат, типа, места, там, призовые. Понятно. То есть цифры там, на ХЛТВ для вас не важны, вам важны... Они важны, но относительно все. Как не бы, на первом месте. Да, результат, он важнее, это как играть на фраге. Ну вот престиж и медийка, ты сам затронул эту тему. Почему ты конкретно не работаешь над своей медийкой, над своими социальными сетями? У тебя довольно-таки не очень активный Твиттер, не очень активный Инстаграм. На Твиче не так много подписчиков. Тебе просто времени на это не хватает? Или тебе это не интересно? Может, и я не интересный? Почему? Ну, я, стримлю. Ты стримишь? Ну да, иногда часто? Периодически. Ну, там раз в месяц, может. А в инсту что не выкладываешь? Выкладываю. Сторис? Ну, просто я могу мусорные сторисы выкладывать, как я завтракаю яичницей. Ага. Но у меня иногда нет вдохновения, чтобы какую-то инстасторис записать. А в Твиттер мне просто не нравится какой-то там комьюнити. Не прям. Не то, что токсичное, какое-то неприятное, высокомерное, вот, или вообще. Это мысли какие-то, а я не уверен в том, что я пишу туда. Поэтому я просто из песен рэперов фразы вырываю и туда откидываю, и некоторые понимают, а некоторые нет. Вернемся к Астралис. Это, пусть они там, ты говоришь, может быть, они не топ-1. Я так не говорю. Может быть, да? Ну да. Иногда бывает. Все может быть. У них бывает тоже. Но в плане медийки, в плане организации, в плане вот именно профессионального подхода к делу, это какая-то команда вне конкуренции. Этот бренд вне конкуренции. У них есть опыт 5-летний проигранных турниров, кикнутых игроков. Они как старше нас. Я бы позаимствовал их опыт. То есть они Гзипник, Дюпри, Девайс играют там 5 лет, а Дюпри и Девайс там, может, 7 лет играют. Мы играем там, у нас костяк 2 года, 1,5 даже. Поэтому то есть вам не все придет, опыта, мотивации хватает? Когда как. Стараемся поддерживать на какие-то чемпионаты больше мотивации, на какие-то меньше. Но кто-то с вами над этим работает? Раньше был психолог, когда вот мы первый минор выиграли, просто прошли квалы и выиграли. Тогда был психолог, но потом он исчез. И у нас не то, что у нас, наверное, психологические проблемы, они тоже фиксятся опытом. То есть, что было 2 года назад, эмоции сейчас немножко стираются, да? Да. Раньше было обиднее, чем раньше было, да, вот я заруинил против Агова поездку в Китай 2 года назад. Не, год назад, 1,5. Тогда было прям что-то мусором себя почувствовал. А сейчас иногда можно через 5 минут все, ладно. Следующий турнир, да. Давай вот проведем аналог небольшой. Все футболисты, они обожают играть в фифу, там, может, кто-то футбол-менеджер играет, кто-то играет, Футбол Старс собирает эти карточки. Вот в CSGO ты можешь выбрать себе любой состав. Ага. Каким бы составом ты играл? Набери себе состав из 5. А я с ними играю? Нет, ты менеджер, ты тренер. На данный момент? Да. Можно 5 игроков Австралии же взять, правильно? Можно. Каждый на своей роли, скорее всего, лучший, может, нет. Вот. Или датского, если Симпла, может, чтобы он датский выучил, то его можно, в принципе, поменять на кого-то. Кого? Не знаю. Смотря в чем лучше Симпла будет того конкретного игрока в каких-то аспектах. Там надо затестить сначала, вообще он вольется, не вольется к ним. То есть ты прям подойдешь к этому вопросу Не буду играть в компьютерные игры, я же взрослый человек. Сейчас самое популярное слово в мире, одно из самых популярных, это слово хайп. Очень много хайповых вещей, событий, Игра престолов, Мстители, какие-то вещи, шмотки, какие-то игры компьютерные, еще что-то. Вот можешь назвать 3 хайповых вещи, которые тебе нравятся? Я не знаю. Да как «Игру престолов» я жду весь сезон. Мне не очень интересно. «Мстители» я не смотрю тоже. Музыка, наверное. Какой-нибудь альбом релизнет какой-нибудь человек. «Южный парк» сезон вышел. Раньше эти вещи доставляли, но сейчас игра, даже не то, что хайп, просто все мысли об игре стараюсь. А там уже, если есть свобода, допустим, на выходных, зайду, вот у меня есть свободное время, я на 2Ч сижу и просто скроллю, и все. Топ-3 самых красивых стримерш.
Я знаю только Карину стримершу. Вот, и все, остальных я не смотрю. А вот я знаю, вот Twitch нарезки. Там иногда их крутят, но я не знаю, как их зовут. И я смотрел это 1,5 года назад. Тут, наверное, поменялся уже как бы пул. Спасибо, что посмотрели это интервью вместе с Replay. Подписывайтесь на YouTube, Instagram, Twitter, Facebook. Все ссылочки здесь. Ставьте лайки. Всем пока, не болейте.